Педиатры, у вас на приеме кашляющий ребенок. Родители ждут волшебную таблетку, а вы должны понять, в чем же причина. Легкие, ухо, ЖКТ, сердце, а может быть психика? Кашель – это универсальный сигнал. Мы все знаем, что это защитный механизм. Но он говорит нам не только о проблемах в дыхательной системе. Например, кашель после еды. Думаем о рефлюксе. Кашель только днем, а ночью тишина. Возможно, он психогенный. Недавно чистили ухо, может быть инородное тело или раздражение вагуса. Педиатр всегда должен искать причину шире, чем просто вирус или бактерия. А когда и как это делать, смотрите в актуальных сторис лечения кашля без ошибок. Там мы разбираем клинический кейс и дарим в подарок целый урок по диагностике и лечению кашля.